Здравствуйте, меня зовут Михаил Паутов. Мы продолжаем работу в прямом эфире, обсуждаем главную новость дня, день выборов и предварительные данные, итоги голосования. В студии информационного канала Севастополя наш гость Иван Чихарев, политолог. Здравствуйте, Иван Александрович. Такой вопрос. Как выглядят выборы в Севастополе с точки зрения геополитики, в геополитическом масштабе? Ну, во-первых, к выборам прикован очень значительный интерес. Не зря сегодня прозвучали заявления, как и от наших украинских оппонентов уже по традиции, так и Ангела Меркель тоже выступила с неожиданной оценкой, такой противоречивым образом прозвучавшей в средствах массовой информации. То ли ей напоминает современное состояние Крыма статус ГДР, то ли наоборот разъединенную Германию, поэтому противоречивые оценки, но мы в центре мировой повестки, без всяких сомнений, и это действительно серьезное геополитическое событие. Что касается его геополитического значения, то в очередной раз, еще раз закрепляется выборами, легитимируется и получает, на мой взгляд, дополнительное международное признание присутствия Крыма, Севастополя в составе Российской Федерации, и все большая и большая часть международной общественности начинает это признавать, потому что здесь очевиден демократический процесс, беспрецедентный, к сожалению, для последних десятилетий, и это, безусловно, геополитическая победа. У нас есть данные экзит-пола. Я напомню, это не данные избиркома Севастополя, это данные опроса, которые проводили на избирательных участках. Большинство на 18:00 людей, которые высказывали свое мнение, проголосовали за Дмитрия Овсянникова, 65%. Далее идет кандидат от КПРФ Роман Кияшко, 11,3%. И далее по убыванию. Вот вы можете прокомментировать эту ситуацию? Почему такой значительный отрыв? Ну, во-первых, мы должны понимать, что речь идет о результатах экзит-полов. С одной стороны. С другой стороны, команда, которая делала эти опросы, весьма профессионально, квалифицирована, поэтому мы можем с доверием к ним относиться. Но, безусловно, мы должны ожидать некоторые корректировки этих результатов. Что касается сегодняшней ситуации, если комментировать сложившиеся цифры, то, безусловно, здесь речь идет практически о квалифицированном большинстве, что говорит о такой серьезном преимуществе, давайте пока говорить так, кандидата Дмитрия Владимировича Овсянникова. И, в принципе, в этом уже нет никаких сомнений, что здесь мы близки к такому результату. Для политологов российских и мировых опыт выборов губернаторов Севастополя войдет в историю? Ну, прежде всего, понятно, что сам факт исторический, это сегодня отмечали все, и региональные эксперты, и севастопольцы, и студии в Москве, и международные наблюдатели, и приехавшие к нам из Москвы и из других регионов эксперты. Этот исторический факт, он уже сегодня совершился, да, он уже вошел в историю. Вопрос, с каким знаком, с какой оценкой, но мы слышали, опять же, из тех же оценок, которые я упоминал, что действительно ситуация спокойная, стабильная, как вот представитель МЧС перед нашим включением буквально говорил. Это очень важно понимать, что сегодня мы переходим, вот, может быть, от такой ситуации транзитной, ситуации драматичной, к такому достаточно модельному вообще в целом для регионов Российской Федерации голосованию, достаточно таким взвешенным цифрам явки избирателей, которые на самом деле свидетельствуют о том, что существует политическая стабильность, мы вышли на устойчивое развитие города и в целом уверенно вошли в федеральное политическое и, если хотите, электоральное пространство. Максим Шевченко, ваш коллега, он даже заявил о том, что эти выборы, они закрепили политическое пространство. Безусловно, об этом можно говорить, если говорить о таких политологических концепциях, например, концепциях политического транзита, когда происходят крупные политические трансформации, важнейшая роль принадлежит первым таким основополагающим выборам. То есть эти выборы, которые знаменуют собой некий пакт и соглашение элит, соглашение основных общественных групп, соглашение граждан. И для Севастополя, мне кажется, это очень важно, потому что мы переживали такие сложные, бурные, драматичные времена, когда не всегда хватало общественного согласия. Сегодня, когда мы близки, как я сказал, к этому квалифицированному большинству, мы можем говорить о том, что сложилось некоторое общественное согласие, и эти выборы количественно, электорально показывают этот факт.
Но вот в Севастополе избиратели уже поучаствовали в выборах в законодательное собрание, выбрали депутата, представителя в Государственную Думу. Сегодня закончились выборы губернатора Севастополя. Если говорить об уровне политической культуры, вот как вы оцениваете ее в городе? Ну, все-таки те выборы, о которых вы сказали, они не были непосредственно выборами высшего должностного лица. У этих выборов с политической, с политологической точки зрения есть ключевая особенность. Здесь все-таки выбирается одна принципиальная, в чем-то даже символическая фигура. Это человек, лицо, которое возглавляет город на протяжении такого стратегического периода времени, которое, по сути дела, задаст вот вектор развития Севастополя, я думаю, что на десятилетия. Поэтому эти выборы все-таки отличаются, они имеют особое значение. И если говорить о том, насколько они важны, насколько они существенны, то, конечно, их все-таки роль особая. А как мотивируют, как-то вот придают тонуса политическому пространству визиты и президента, и премьер-министра в регион, федеральных министров правительства? Ну, безусловно, мы с вами знаем, это не секрет, что регион в центре внимания, в принципе, для всей страны, и президент уделяет особое внимание. Безусловно, для него это особый город с особым смыслом, с особым прошлым, и для него лично, в его личной истории, и, как мы надеемся, с успешным будущим. И понятно, что внимание очень высоко, высока доля ответственности. Мы такое внимание, конечно, ценим, и такую поддержку очень ценим. И ну, надеемся каким-то образом оправдать те ожидания, которые есть у страны и у руководителей. Я напоминаю, у нас в студии Иван Чихарев, политолог. Мы обсуждаем предварительные итоги дня голосования и подводим, делаем какие-то промежуточные выводы. В марте Россию ждут выборы президента Российской Федерации. С этой точки зрения, если говорить о явке, прогнозируете большую цифру? Либо пока нет таких в политологии задач, установок, диалогов? Ну, безусловно, явка может и должна быть значительно выше, потому что совершенно различный, опять же, тип выборов. Мы говорим о том, что мы уже здесь такую сравнительную линейку выстроили. Безусловно, выборы президента Российской Федерации будут рассматриваться как очень важный шаг в выражении доверия, да, и в выражении поддержки тому историческому решению, прежде всего, которое было принято. Потому что, говоря о региональном уровне, говоря о выборах губернатора Севастополя, мы скорее говорим о такой вот повестке, пусть и стратегической, но все-таки городской, региональной. Это развитие города, это его приоритеты, это стратегия до 2030 года, но все-таки это регион. Здесь же речь будет идти о том, насколько севастопольцы, и это опять же символический акт, смыслообразующий акт, и я думаю, что акт очень сильно связанный с патриотизмом, с особым духом патриотизма, который в Севастополе, поэтому уровень мобилизации может и должен быть значительно выше. Тут речь идет и о прогнозе, и о, наверное, даже уверенности, что это должно вызвать, конечно, гораздо больший вот интерес, гораздо большее внимание, и совершенно другие смыслы в это вкладываются. Вот в Севастополе на избирательных участках сегодня были и международные наблюдатели, французы. Как они оценивают ход голосования? Ну, они, в общем, для меня удивительно несколько. Они выступили с очень позитивными оценками. Они сказали в некоторых аспектах, что выборы вполне прошли по европейскому образцу, и где-то, например, по уровню внимания, допустим, молодежи к этим выборам даже превзошли их ожидания. Но важно даже не это, важно то, что все-таки здесь они увидели действительно демократический процесс, они увидели конкурентную борьбу, в том числе. Ну, мы сейчас не будем оценивать, эта борьба где-то была на грани, мы знаем, но конкуренция, безусловно, была. Здесь они увидели прозрачность, потому что им все было показано, они, собственно, были в центре внимания, в том числе и в медиацентре. И, наконец, открытость выборов, да, важнейшая категория, важнейший параметр оценки. И здесь, я думаю, что блестящая работа медиацентра, студии на телеканале X, ваша личная работа, Спасибо. Мне кажется, это очень большой вклад. Действительно, это было открыто, это действительно заполняло все информационное пространство региона, не то чтобы там позитивными, хвалебными, а просто всеми существующими у экспертов, аналитиков, лидеров общественного мнения региона, журналистов. Весь спектр мнений был представлен, он был открыто
предъявлено общественности, и поэтому их присутствие в этом, они не могли этого не заметить, как, собственно, представители такой старейшей, традиционной политической культуры. Вот, кстати, один из вопросов чуть выше, я ваш так немножечко пропустил, да, вдохновляясь значением севастопольских выборов, значение для политической культуры. Безусловно, хотелось бы об этом несколько слов сказать, с вашего позволения. С одной стороны, политическая культура имеет очень глубокие древние корни, начиная с Херсонеса Ставрического, с традиций греческой, по сути дела, демократии, откуда вообще вся современная традиция демократии пошла. С другой стороны, крайне драматичная, где-то дискретная, противоречивая история. В результате родился очень такой причудливый, гибридный конструкт политической культуры, который вот сейчас, может быть, да, каким-то образом будет гармонизирован, да, вот в современных условиях, который вобрал в себя, естественно, и античный период, и вообще все разнообразные этнические, этнорелигиозные пересечения античности, средневековья и нового времени, чем период Российской империи, советский период, закрытый город, военный город, украинская политическая культура такого нового образца, тоже на самом деле достаточно интересная, причудливая, противоречивая. И сейчас вот возвращение и, на мой взгляд, с этими выборами вполне достойное вхождение в федеральное политическое пространство. И я надеюсь, что вот в этой новой нашей рамке, федеральной, в рамке российской нации, российского государства, эта культура, наконец, будет гармонизирована и действительно вот эту глубокую традицию сможет явить. Иван Александрович, такой вопрос. Вопрос международной изоляции полуострова и Севастополя в частности. Вот Кубе потребовалось 50 лет, чтобы США сняли санкции. На каком этапе, как вы думаете, эта работа с Крымом обстоит? Ну, надо понимать, что, конечно же, снятие санкций и последние события это показывают, конечно же, это не момент, это процесс. И в этом процессе Российской Федерации нужно двигаться шаг за шагом. И уверен, что сегодняшние выборы губернатора Севастополя, это один из таких шагов, надеюсь, достаточно уверенный. О чем идет речь? Мы с вами выше обсуждали и международное присутствие, и такое достаточно прочное, плотное вхождение в федеральное пространство, и действительно процессы, которые позволяют говорить о том, что все в большей мере, хотя куда в большей мере для нас это в абсолютной степени, но для международного признания в большей мере Крым становится российским, и не по смыслу, не символически, а на уровне реальных политических шагов. Что касается в целом режима санкций, то мы должны понимать, что в этой работе, это длительная, серьезная работа, длительный процесс, важны самые разные вещи, не только официальные визиты, не только официальные заявления, но и публичная дипломатия. То есть приезд в регион, внимание к региону, знакомство с регионом, действительно представителей зарубежных лидеров общественного мнения, представителей самых разных групп общественности. И я думаю, уверен, что люди, которые побывают здесь, Севастополь настолько трансформирует позитивно их картину мира, что они будут постепенно и сами убеждаться, и убеждать общественность своих стран в том, что действительно это Россия, может быть, даже в большей степени, чем вся остальная Россия. В этом смысле очень важно, возвращаясь опять же к нашей региональной теме, к теме выборов, важно понимать, что для этого нам нужно очень много сделать и в плане городской среды, да, в плане реализации стратегии развития города, сделать ее более привлекательной, жизнь в городе более комфортной, потому что мы говорим, что с научной точки зрения важным аспектом вот этой вот мягкой силы, мягкого влияния на другие регионы, на другие страны является притягательность, привлекательность образа жизни, модели жизни, которая есть в той или иной стране, в том или ином регионе. И я уверен, что команда нового губернатора с этой задачей сможет справиться. Я напоминаю нашим телезрителям, сейчас у нас есть возможность вывести данные, которые представил избирком Севастополя. Это данные на 22 часа. Обработано 7 протоколов избирательных участков комиссий. Иван Александрович, вот в связи с чем такой большой, просто-таки огромный, колоссальный разрыв, как думаете?
Ну, вы знаете, разрыв действительно существенный, и он говорит только об одном, о доверии большинства жителей города к Дмитрию Владимировичу Овсянникову, к его уже, значит, проведенным, уже свершившимся, совершенным, сделанному, и к стратегии, к тому, что предлагается, к его программе, которая во многом базируется, да, на стратегии развития до 2030 года, которая была недавно принята. Но я бы немножечко с вами не согласился в том, что это очень большой, ну, отрыв большой, но при этом 17%, да, хотя, еще раз повторю, мы говорим об очень предварительных результатах, 17% за ближайшего преследователя, да, это, в общем-то, результат не такой уж маленький. И он показывает, что действительно была борьба, мы с этого начали, еще даже на несколько других цифрах, в другом материале говорили об этом, но сейчас эти данные лишь подтверждают, что конкуренция была. Мы это видели в предвыборной кампании, сейчас это отражается в цифрах. Спасибо вам, Иван Александрович, за подробные комментарии. Я напомню, в студии информационного канала Севастополя был политолог Иван Чихарев. Оставайтесь на Иксе, мы продолжим эфир.